Вот сейчас я вам спою песню, которая для меня очень дорога своим первым исполнением. Однажды сижу я в «Правде», я много лет работал в военном отделе «Правды», служил. И был у нас редактор Тимур Гайдар, сын писателя Аркадия Гайдара и отец этого рокового балбеса Егорки, который стал там один из таких этих лидеров якобы перестройки. Ну вот, сижу я спокойно, дежурю в газете, а дежурства у нас бывали поздние, то есть до 12, да, и позже. Если материал идет какой-нибудь, или там так называемая свежая голова, там, то есть читаешь последнюю газету, не найдешь ли там ошибку, если найдешь, то все, вся печать прекращается. Ну ладно. В общем, уже где-то время к 12 часов вдруг приезжает пьяный Тимур Гайдар, зашел ко мне в кабинет, поставил бутылку коньяка. Витя говорит, давай выпьем. Я говорю, давай, с удовольствием. Это самое. А за что тебе Муркаси? Он говорит, ну вот, пришел ко мне сын Егорка и говорит, папа, все, что ты делал раньше, это не имеет значения. Теперь важно, что ты сделаешь для перестройки и победы демократии. И Тимур горько заплакался. А он, в принципе, был мужик-то нормальный. Он даже был не журналюга. Он был профессиональный подводник и был старший помощник старпом командира подводной лодки на Балтике. То есть это второй человек после командира там, да. Потом стал журналистом. Ну вот, и чтобы Тимура успокоить, и, конечно, у меня на работе всегда была гитара, я ему спел песню, которую, в общем-то, я написал из-за него, потому что он его любил вспоминать, какие у него были в юности романы. Вот я ему спел, и он успокоился. Ему понравилось. Перед закатом души крылаты смотрят на юную жизнь свысока. Пусть наша молодость далековата, самые лучшие там облака. Пусть наша молодость далековата, самые лучшие там облака. Вы бы отдали за эти дали все, что имеете, если б хоть раз. Наших подружек вдруг увидали, тех, кто любили в юности нас. Губки, как розы, глазки, как розы, голос, как ветер, там за рекой. Все остальное может быть проза, только уж нынче не пишут такой. Все остальное может быть проза, только уж нынче не пишут такой. Вы бы забыли сказки и были, вы бы оторвали взгляд от зари. Вы бы сегодняшних всех разлюбили и послезавтрашних, черт побери. Вы бы сегодняшних всех разлюбили и послезавтрашних, черт побери. Перед закатом души крылаты смотрят на юную жизнь свысока. Пусть наша молодость далековата, самые лучшие там облака. Пусть наша молодость далековата, самые лучшие там облака.